Este вы хотите развивать людей и работать с людьми, я хотел бы дать вам, как помочь людям состояться. Если вы будете работать с людьми, я сказал, что научите людей быть успешными. Как научить людей быть успешными? Что их учить? Как сделать людей успешными? Это моя профессия. Да, я себе сам себя назвал. Завод по производству успешных людей. Это мне нравится делать. Когда я смотрю на Потапаеву, я думал, что я раньше работу сделал. Потому что первый раз, когда я ее видел, я очень расстроился был. А теперь я ее вижу, я рад. Еще один кандидат ждет. Такой комплимент. Первый, чего вам надо начать, если вы хотите сделать людьми успешными. Первый, начните видеть в них бриллиант. Видите в каждом человеке, но самое главное, не просто видеть в них. Если вы хотите им помочь состояться и быть успешными, скажите им об этом. Скажите им что-нибудь, что он бриллиант. Даже если вы не получили пророческое слово. Не обязательно пророчество. Скажите им то, что вы знаете. Потому что это правда. Скажите им то, что вы видите в них. А невозможно, чтобы ты не видел в кого-то ничего. Потому что он сотворен по образу Бога. Потому что он есть поставлен быть управителем над землей. Потому что он был поставлен Богом состояться. Невозможно, чтобы ты не видел в людях. Если ты хочешь помочь людям состояться и быть успешным, первый пункт, ты должен начинать видеть в них бриллиант, драгоценность, и сказать им об этом. Многие из нас, мы не любим высказывать другим комплименты. Значит, вы не готовы быть человеком, который будет помогать другим быть успешным. Если вы хотите помочь людям быть успешными, заявляйте им о вашей уверенности в них. Второй пункт. Заявляйте им, насколько вы уверены в них. Высказывайте им ваша уверенность в них. Я абсолютно уверен, что у тебя получится. Ты хорошо выглядишь, ты способный. Посмотри, а каждый человек все равно способен. Как ни крути. У каждого человека есть какой-то дар, талант, способность, призвание. У каждого что-то есть. Научите людям это говорить. Причем не просто сказать. Научите убеждать их в этом. Научите убеждать их в этом. В том, что они способны. В том, что они на что-то способны. В том, что они что-то могут делать. В том, что они не хуже другого. Дойдите до такого, что скажите им, что они даже не хуже, чем вас. Вы не теряете ничего от этого. Скажите им, что они не хуже вас. Что они не хуже никого. Потому что это правда. Бог сказал, что я в вас, и вы во мне. Евангелие от Иоанна 14:19. И если вы это знаете, что Бог в них, и они в нем, вы не можете ошибаться. Теперь более практические пункты. Третий. Научите людей, как делать определенные работы. Конкретные работы, конкретные обязательства, конкретные задачи. Как выполнять конкретные функции. Не просто абстрактно говорите людям. Не просто проповедуйте в вашей церкви. Научите ваших прихожан, людей в вашей церкви выполнять определенные задачи. Давайте им определенные поручения. Дайте им определенные направления. Говорите им, что делать. Проводите с ними время, чтобы это делать. Покажите им, как это делать. Покажите им пример, как это делать. Научите их делать конкретно что-то. Даже если они не верующие, приходите к ним. Помогите им состояться. Научите их что-то делать. Если в лидер группы, научи молиться за больных. Научи их, как вести группу. Научи их, как молиться за неспасенных людей. Научи их, как евангелизировать. Если ты начальник фирмы, директор фирмы, научи их практически все то, что ты имеешь. Ты думаешь, если я научу их все то, что я имею, я потеряю работу? Нет. Потому что ты сам должен расти. Следующий уровень, который вы должны вести. Не только научите людей делать работу, следите, что когда они научат делать эту работу, вы обязательно продолжите работу над ними. И следующий уровень этой работы, которую вы должны продолжить на них, когда ваши люди научились делать или выполнять определенную работу, теперь следующий уровень должен быть, начните учить их
чтобы они тут же начали учить других то, что вы только что их выучили. Вы знаете почему? Откуда у нас это умение? 2 Тимофей, 2 глава, 2 стих. То, что ты принял от меня, при многих свидетелях, что передай верным, которые потом что? Научат других. Это принцип работы с людьми. Павел знал этот принцип. Если ты хочешь поднимать людей, чтобы они состоялись, ты должен научиться так работать. Не надо нам, пасторам, только проповедовать в церкви. Проповедовать в церкви и в коммунизм может это делать. Знаете, при коммунизме они учили политработников и рассознали их по баптистским церквям, пятидесятническим, чтобы они выучили и научились говорить как братья. И чтобы они все говорили правильно. И чтобы они стояли за кафедру и вели разбор слова. А они коммунисты настоящие. То же самое православная церковь. Набрали коммунистов, молодых коммунистов и комсомольцев, послали в духовную семинарию. Научили их все делать все обряды. И потом заправляя службы, оказывается, ты думаешь, что ты пришел к батюшке. Оказывается, что ты пришел к члену партии. Вырастили борода, одели ряса. Если вопрос решен, каждый может проповедовать. Но мы должны быть другие. Мы не должны просто проповедовать в нашей церкви. Мы должны поднимать людей состояться. Не просто считай проповедь. Я тайну какую-то скажу. Прежде чем я выйду на любую проповедь, я всегда себе задаю вопрос. Господь, что я хочу видеть? Моя цель тайная такая. Даже если вы это уже не будете делать, это уже между вами и Богом. Но чтобы вы поняли, что людей надо любить, и за людей надо идти от на фронт. Молюсь об этом. Настраиваюсь, делаю все максимально, что я могу делать, чтобы получилось так. У вас должна быть цель, их превратить кого-то. Каждая ваша проповедь должна быть настроена на то, чтобы превратить людей в другого какого-то, в этом русле слова, которое вы даете им. Поэтому вы не просто проповедуете или учите, вы превращаете их в кого-то. Вы учите их делать. Вы показываете им, как делать. Вы толкаете их делать. А потом вы берете их дальше, чтобы теперь они начали других учить то, что они научили у вас делать. Следующий этап. Самый серьезный. То, что многие не умеют, к сожалению. Но я вам скажу. 5-й этап работы. Если вы хотите поднять людей, чтобы они стали успешными. Люди могут быть успешными вот так. Через эти 4, которые я вам дал. Но без этого 5-го они не смогут удержать успех. Научите людей to manage, to administrate. Управлять и администрировать то, что они имеют. Управлять то, что они умеют. Научите людей управлению. Научите людей, как управлять, как создавать структуру, как создавать сеть, как организовывать, как управлять то, что они имеют, то, что они умеют делать. Если ты остановишься там, у него будет 1, 2, 3 ученика и все. Потому что когда у него начинается быть больше 3, ему уже нужно другое знание. На следующий уровень знания должно быть управление. Он должен уметь, как управлять этими людьми, которые теперь пришли к нему. Он должен уметь, как организовать их. Он должен уметь, как структурировать их. Он должен уметь, как распределить их. Он должен уметь, как распределить труда на них. Научите ваших людей и навыки администрации, управления, структуры, то есть администрирование. Научите людей управлять и администрировать, разбираться со своими деньгами, допустим. Учим людей успеха, но мы должны тоже учить о семейном бюджете. Мы должны их учить, как обращаться с деньгами, допустим. Что сеять, что вкладывать на будущее. Если ты не будешь учить людей этому, они будут достигать определенные уровни успеха, маленькие уровни, и не могут постоянно перепрыгивать это. Но если ты хочешь, чтобы люди достигали большие успехи, иногда опустись ниже и позанимайся, кроме духовной работы, физически тоже, административными. Этим вы по-настоящему поможете им. Но вы будете успешными, понятие успешных людей, вы сможете успокоиться только когда вы научите их делать все это, то, что мы говорили. Все 5 пунктов.
Я себя считаю успешным, как лидер и как руководитель, только когда не удастся научить моих всех делать все эти 5 пункты, которые выше указаны. Какие эти пункты? Первое – видеть, чтобы они в других начали видеть. Второе – высказать, чтобы они, как и вы, научились высказать другим те бриллианты, которые они видят в них. Третье – научить людей делать конкретную работу. Вы должны научить их, чтобы они тоже начали научить других делать конкретную работу. Следующее – научить их, чтобы они научились своих обучать других. Следующее – научите им управлению, и чтобы они тоже научили других управлять то, что у них есть или им дают. Вкладывайте себя Божья инвестиция. Какая это Божья инвестиция? Человек, люди. Какая это Божья инвестиция? Люди. Помогайте людям состояться в жизни. Тогда вы подниметесь, и Господь поможет вам состояться в жизни.